Отряд номер 3 приготовиться. Группа П на позиции. Есть. Группа Л. На месте, босс. Отлично. Группа F. Цель, склад прямо по курсу. Зашли, зачистили 5 минут. Нет, 3 минуты на погрузку. Платят достаточно. Всем проставлюсь после. Пошли, пошли. Мать, осторожница, у них снайпер. Отступаем в укрытие. Построение 5-е. 5-е. Какого черта, шпала? Заказчик не предупреждал о такой защите. Всем оставаться в укрытии. Группа П, прием, группа П. На связи. С вашей позиции, кто видит огонь? Не разглядь. Черт, пустоши, да это же наши. Что? Не вижу на шифте секунду. Походу, да это же второй отряд. Какого? Никому не высовываться. Прекратить огонь, меня слышно? Группа П, группа Л. Приказ прекратить огонь. Не, ну командир, это точно отряд саранчи? Центр. Отряд 3 вызывает центр. Слушаю. Заказ номер 314. Склад на южной оси. Найдено. Зачистка склада. Слушаю вас. Какого черта тут второй отряд? Проясните обстановку. Секунду. Заказ 314 на зачистку склада передан третьему отряду. Второй не должен быть там. Ой, постойте. Свяжитесь с саранчой, потом палят мать вашу. Это точно Джозеф. Он давно позарился на мой склад. Выдворите отсюда этих бандитов. За что я вам плачу вообще? И прекратите дырявить товар. Помолчите, пожалуйста. Да тьфу ты. Командир, нападающие остановили огонь. Я вижу. Что прикажете? Центр вызывает второй отряд. Второй отряд, как слышно? Саранча, слушаю. Сообщите номер вашего заказа. 243, южная ось. Остановите выполнение заказа. В смысле остановите? Вы что, сдурели совсем? Они же растащат все мною честно нажитое. За что я вам заплатил? Остановить огонь. Не нервничайте. Сейчас выясним ситуацию. Центр, поясните ситуацию. Возникла небольшая путаница. Против вас выступил на заказ третий отряд. Шпала? Эй, саранча, меня слышно? Что это все значит? Я выхожу. Давай поговорим. Не кипятитесь, выясняем ситуацию. Вам не о чем переживать, если вы заплатили достаточно. Саранча, заказ 314 на зачистку. 42 в валюте. Неловкая вышла встреча, Шпала. Похоже, центр что-то напутал в бумагах. Нам выдали заказ на защиту 2.43, 40 в валюте. Ну неплохо, друже. Похоже, сегодня дело все-таки наше. Похоже. Стойте, стойте. Вы же не позволите им ограбить мой склад. Приносим свои извинения, мистер Фок. Ваш заказ менее выгоден организации. Поэтому по протоколу мы имеем право его расторгнуть. Я доплачу, слышите? Доплачу. 45. Нет. 47 валюты. Центр, прием. Заказ 2.43, повышение в цене до 47 валюты. Принято, свожу данные. Отряд 3, ожидайте указаний. Да чертовы пустоши, не кассатуря, а рыночная лавка. Можно, блин, наладить координацию не через задницу, а? Не кипятись, Шпала. Я обещал ребятам проставу, мы потратили взрывчатку на взлом ворот. Ты мне это возместишь при отмене заказа. Если 47 недостаточно, я докину еще 2. Нет, даже 3 валют. Хрена себе! Кто стрелял? В укрытие! Центр на связи, центр на связи. Отряд 2, отряд 3. Отступайте, как слышно? Слышно четко, как из левитовской задницы. Заказчику 2.51 только что вышибли мозги. Произошла путаница, приносим свои извинения. Да ладно, путаница, а мы тебя не заметили. На южной оси мистера Фока был еще один приоритетный заказ. 5.38. 120 валюте на устранение одного лысого элитки. Валентайн. Смотреть за вашими растерянными личиками одно удовольствие, мальчики. Ну что, салаги, лето снова утерло вам нос? Какого черта ты не сообщила, что ты здесь?
Сначала было весело за вами наблюдать, потом стало скучно. И старик мерзотный. Видели этот великолепный выстрел атлеты? Прямо в сантиметре от носа саранчи, у Мора. Лето. Не смешно. Центр, прием! Центр! Отряд 2. Затрата взрывчатки по заказу 3.14. Заказ отменен? Прием! А у нас были патроны на учете. Соединение невозможно. Вернитесь в центр для уточнения данных. Все! А сбросила меня! Ты видел, саранча? Сбросила! Ну не плачь, Шпала. Так и быть, Лето угощает. Что с этим? Наш заказ отменен. Очевидно. Так нам склад можно обнести или как? Ну, мистер Фок не будет возражать. Пойдем, саранча. Отряд 2. Выносим склад по плану. На погрузку 3 минуты. Не, 5. Торопиться уже некуда.